Сборник «Балаклава» 2021. Ода Балаклаве. О, Балаклава, меня изнежила ты, искупала, твоих объятий жарких мало, красавица восточная из снов, в плену чарующих твоих оков, истории морских баталий, пиратских битв царей каналей, и взрывы пушек англичан, и стрелы моряков осман. Тебе пою восторг любви, забывшей драмы на крови. Я твой навеки раб морской, и рыцарь страсти удалой, твои красавицы-богини вином до смерти упоили. Под гул полуночных цикад предаться питью я рад. Я пьян и счастлив, говорю, бессмертие тебе творю. Стихотворение слева справа. Балаклава, балаклава, ветер слева, ветер справа, мчит меня худой баркас, брызги хлещут без прикрас, на высокой на волне я пират в огне войне. Балаклава, балаклава, скалы слева, скалы справа, я лечу в морском просторе, на волнах на Черном море, мне дельфин подводный брат, я ему чертовски рад. Балаклава, балаклава, море слева, море справа, и земля исчезла вдруг, завертелся бури круг, зазывает царь морской на глубокий, на покой. Стихотворение «Синь». Что шепчешь, синь морская, о чем поешь, волна? Душа моя родная, на всей земле одна, и мечется, и плачет под сумрачный прибой, лишь ветер завывая, зовет, пойдем со мной. Стихотворение «На высоте». На высоте большой скалы, где трус под камнем ждет, по ленте жизни, по тропе, назад или вперед, но тянет дальше высота, восторг скрывает страх. Решить, назад или вперед, всей жизнью один мах. Смеется пропасть над тобой и тянет вниз к себе. И солнце южный, жаркий зной, и скалы, все тебе. Стихотворение «Море». Море царит над всеми, море диктует волю, хочет одарит лаской, тихим ночным прибоем, или пугает штормом, злыми своими ветрами. Море, оно большое, не описать словами. Я же далекий странник, случаем перед тобою. Да, ты моя царица, властвуй же надо мною. Стихотворение «Хан». Татарский хан на Балаклаве, в кругу придворных и девиц, скучает среди подлых лиц, мечтает о далекой славе. Ему коня и саблю взмахом, ему дым порох оружей, он во главе орды своей вершит судьбу несчастных крахом. И видятся ему награды за пением гимнов, звон трубы и блеск монет для голодьбы, и пленниц жаркие услады. Но только жаркий пот дворца и плен несбыточных желаний, они неуловимые лани под скрип подземного ларца.